спальне тоже разделение цветов идет. Здесь, кстати, уже вот там серый цвет уже нанесен. Видно, да, переход? Здесь у изголовья кровати будет вот такой вот угольный цвет. Здесь уже будет серое. То есть откосы мы здесь решили красить тоже в цвет стен. Это намного практичнее. И я думаю, что намного красивее. Эту часть мы не трогаем. Здесь будут обои. Она просто загрунтованная. За шкафами мы тоже обычно не красим, чтобы не тратить деньги клиента, а покрываем грунтовкой. Грунтовка в любом случае должна быть, чтобы вся пыль связалась и, в общем, никогда больше не пылила, когда вы здесь будете жить. Поэтому вот безвоздушный способ на данный момент сейчас для нас самый-самый лучший.